все, я отменяю концерт по техническим причинам. Стоять! Концерт случится в любом случае. Мы не жирамши 3 дня уже, Вита. Как вы, дирижер, будете дирижировать? Самозабвенно! Ну ладно. О, вот хоть один нормальный, целый человек, музыкант. Какой я тебе музыкант? Я не музыкант, я водитель. Вот этих вот вез. Вы водитель?